Доброго всем вечера, Артём. Поправь кепку. <laughs> Меня зовут Роман Бебех. Это новая рубрика на нашем YouTube канале. Подписывайтесь на него. Ромарио та Бебето. И есть у нас сегодня не менш легендарный, чем Ромарио та Бебето в Бразилии? Сгоден? Говорю, что судить не мне всегда, потому что эти футболисты это уровень мирового класса и Ромарио и Бебето. Это... Были... реф реф. <laughs> они, были, они были, они были супер футболисты на самом деле, поэтому с ними сравниться невозможно, тем более я в другой формации футболист. Продолжу, через разговор, на кого ты схожий? Вот есть такая параллель Диего Армандо Марадона. Выпал на два года из футбола, на паузе. Повернулся и начал снова играть. Але потом снова выпадал. Ну, я не выпадал никуда, просто <laughs> не проходил сборы <laughs> никогда. Поэтому я благодарен Саше Панкову и, и себе, и то, что все срослось. Я сейчас в Турции, немножко холодно, правда, но я очень рад, что я не пропускаю ни одной тренировки. С каждым днем, всего, вот даже сегодня, мы отыграли уже по 90 минут каждый. И мы наращиваем, наращиваем то есть, как бы свои скиллы, свой уровень а во всех планах. Поэтому у нас очень, очень скоро уже игра. Раз Михалик, хочу передать привет. Палычу передам привет на поле. Я являюсь частью командов, и я прохожу... Такие же тренировки, такие же э, всякие бега и так далее вместе со всеми являются абсолютно не худшим, а даже лучше. Скажи, краще сборы где-то отдохнуть, фоткаться в Инстаграм, потом приезжать в предсезон играть, или все-таки с пацанами готовиться, потом хавать креветки в и записывать интервью играть в футбол? Как лучше? Ну, как лучше, наверное, все-таки для организма, для тренировки. Для темпы, для тебя. Да, для меня. Ну, я не знаю, здесь и так, и так хорошо. Если бы оно чередовалось постоянно и так, и так, то было вообще супер. Клетки никто не отменял, конечно, и не отменит никогда. Но то, что это всегда можно успеть. А сборы, они в определенный момент, поэтому сборы все-таки на данный момент важнее. Скажи, кто был наисильнейший партнерским играл в одной команде? Александр Олег. А Андрей Шевченко? Че mm -hmm. он на спаде уже был? <laughs> для, для меня я очень люблю этого человека, потому что Шева это, ⁇ ну, это легенда футбола. Я, ну, как бы, я все понимаю, но для меня, как для футболиста, мне было удобнее и комфортнее играть с Артем. Э, Артем, такая важка тема. Ну, важко говорить, сейчас пусть говорят, честно. Вот э, очень тяжело. Вот мне очень сумно это все видеть и выявляю, как тебе это все. Выбор передачу Так. Да. Э -э и про ситуацию. Про ситуацию, да. Но мы с Сашей на связи каждый день практически. И, и конечно же, мы обсуждаем все моменты. И я еще раз повторю что я буду только за него. И потому что мы прожили очень много, мы знакомы с 15 лет, поэтому я за него. И в любой момент он может меня получить поддержку, если ему это надо. Поэтому, Саня, привет тебе большой. И мне вообще не интересно, пусть говорят, пусть что-то еще куда-то сходят на какую-то передачу, и эти слезы, плачет, это а когда было все хорошо, ничего этого не происходило. Хотя, наверное, была, может быть, похожая ситуация, но Саня, держись, и в любой момент, ты знаешь, что мы завтра, послезавтра свяжемся, посмеемся, с этого пусть говорят, правильно? Скажи, вот... Ну, ну. Я против. Ты его я бачу, да? Да, потому что на самом деле, если хотите знать, то даже мне звонили с этой передачи с Москвы, чтобы ты тоже сказал что-то. Нет, ну чтобы я приехал на эту передачу. А правда, что гроши пропоминаются? Это не правда. Нет, деньги не предлагали, ага. предлагали поначалу не предлагали, я не знаю, если бы я дал уже согласие, может, они что-то и предложили, но я просто всегда смотрю на эту передачу на сбор, потому что работает только Первый канал и, и все. Ну, это просто смешно, на самом деле. Я в таких передачах никогда в жизни участвовать не буду. Поэтому, ну, это... Не звоните. Не звоните больше, приглашайте на что-то веселое, там, вот. Карману бебиху. всегда приду на любую передачу. Скажи, пожалуйста, про веселое, да? Сгадаем те часы, От в интернете гуляет крутая фотка твоя с Криштиану Роналду. Да вы кудряви кудряви. И как бы на одном уровне были, да? Что вот. это за фотка, взагалі? Что это, какой фотомонтаж там, я не знаю. Нет, это был просто у нас турнир, мы одного возраста с ним, 1985 года. У, него, у меня в январе, у него в феврале дни рождения, и просто у нас был турнир, по-моему, до 18, до 17 лет, чемпионат Европы, в котором участвовал Португалия, и Украина, и еще 6 стран. Вот, и там мы встретились, уже видно тогда было то, что мы смотрели видео, мы играли первый год со Швейцарией, а Португалия играла с Францией. И получается, что как бы на следующий день после нашей игры, там через день мы должны были играть в Португалии. Мы смотрели эту игру, и тогда Гриша я, может, играл справа, защитник, который сейчас в Луганской. Гришка тоже привет большой передают Вот, и тогда он так вот сел просто, короче, скрестил вот так вот руки, опустил голову вниз, и на самом деле все понимали, что будет очень тяжело Его все пожелали удачи. Пропотел, да, уже сразу? Пропотел, я тогда не помню, как мы закончили, по-моему, 1-0 проиграли, но Криштиану ничего не сделал тогда, Гриша его, можно говорит, съел. Ты можешь поверить в то, что Криштиану гей? Нет, никогда. А что ты так впевнено? Ну, я не знаю, мне кажется, что это выдумки журналистов, Ему на самом деле, наверное, очень-очень-очень смешно со всего этого. Скажи, то, что ты так затрешил Сашу Гладкую его семерочку там и так далее? Ну, потому что, во-первых, тут человек играл в Шахтере, но переходить... Неправильно это, да? Переходить в Киевское Динамо и что-то рассказывать еще, брать седьмой номер, легендарный Андрей Шевченко, я думаю, что как минимум должен хотя бы один гол забить за полгода. Саша, пожелаю удачи тебе. Ну, тебе сумно, Если... да, смотреть на это все, как бы, зараз? Мне уже не сумно, мне это просто смешно, на самом деле. Это то, что происходит, и какие футболисты, некоторые, некоторые я замечу, некоторые футболисты играли на Макеев, это... И вспоминаю, какие футболисты были в мое время, то это очень смешно. Ну, а наша рубрика подходит до завершения, первый выпуск. И Артем, Майкись высновок, да, всей зустрічей. Есть чуть-чуть. Не будьте ромарию, будьте ромарию бета, но не будьте Сашей гладким. Я вас прошу. Всем пока, я на сборах, у меня все хорошо и привет Украине.